Поздравляю всех с праздником Днем независимости Украины. Желаю большому, трудолюбивому, многонациональному народу Украины мирного неба над головой. Достатка в каждом доме, в каждой хате. Желаю счастья, здоровья и благополучия. С праздником, дорогие друзья! Алексей Алексеевич, а вот в отношении всех сегодняшних акций, которые планировались, скажем так, националистами, да? Как у нас их принято называть? Марши вышиванок, сборище, что в итоге, чем кончилось? Значит, ничего плохого в вышиванках нет. И у меня есть вышиванка, когда я ездил во Львов, я себе купил прекрасную вышиванку, белая по белому. Но сегодня были заявлены марши организации, которые проповедуют совершенно разную идеологию. И это все могло закончиться столкновениями. Я не хочу, чтобы такой хороший, светлый, прекрасный сегодня солнечный день этот праздник был омрачен каким-то мордобоем, какими-то вот этими эксцессами. Поэтому вот такие политические вещи судом были запрещены. Вот и все. Давайте, чтобы в Одессе всегда было дружно, чтобы в Одессе всегда было мирно. И чтобы понятно, что город большой, многонациональный, люди живут разных взглядов. Давайте не сталкивать их лбами, а делать так, чтобы каждый мог придерживаться своих взглядов и не вступать в противоречие с другими. Алексей Спасибо. Алексеевич, а ведь вот эти организации, которые подавали в противовес, скажем, оппозиции, они же не существующие. Ну что такое еврейская повстанческая армия, либо баррикада Нина Кочановская, там смешные, попросту фиктивные. Вы знаете, я, вы знаете, я не беру на себя смелость и ответственность давать оценки каким-либо организациям. Правильно они зарегистрированы, неправильно зарегистрированы. Есть, я уже сказал, разные люди. И Нина Кочановская тоже в нашем городе есть. Вы не скажете, что такого человека нет. Поэтому я бы не давал, не вешал ярлыки. Те организации большие, эти маленькие. Все имеют право на существование. Ну и, наверное, главное – это любить свой город и желать, чтобы здесь был мир, добро, и чтобы люди здесь не сталкивались. Это, слава Богу, я горжусь тем, что за время моего мэрства таких эксцессов, таких столкновений не было. И я сделаю все для того, чтобы Одесса была многонациональной, была толерантной, была разноязыкой и была городом, где каждый может молиться тому Богу, которому хочет, исповедовать те ценности, которые ему близки. Я буду бороться только с теми, которые человека ненавистнические. Фашизм, то, что унижает других людей. Все остальное в нашем городе имеет место и пусть развивается. Спасибо. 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 С праздником. Спасибо. С праздником вас.